Ну у тебя... Вот это тебя вообще. Ой. Помогите! Йоу, здорово, пацаны. Добро пожаловать на мое новенькое видео. Сегодня мы будем играть в игрушку под названием Night Before the Blizzard. Я в нее почти первый раз играю, потому что я в нее играл очень давно, но я не знаю, что здесь делать. Так что можно сказать, я играю в эту игрушку первый раз. Какие-то пацаны. А, ну ладно. А, так тут еще какой-то хаос есть, шо? Подожди. Интересно. Угу. Да я здесь вот. Иди сюда. Почему я воркер? И ты тоже. Заходи. Вот так. Эй. А, нет, стой, вот заходи, все. Все, мы начинаем, ребятки. Мы кое-как разобрались, как зайти в лобби, так что мы сейчас с вами будем играть в эту игрулю. Используйте наушники для лучшего экспириенса. А если я нищий, у меня наушников нет? Давайте-ка сцену посмотрим. Я реально воркер, смотри. Поворотнички включаю, все по ПДД. Вот, ребятки, косплей вообще на минималках тупо. А, подожди, какие-то open... А, смотри, надо багажник открыть. Да в резиденции там Blizzard то же самое в первом доме. Нужно в состоянии поддерживать это говно. Подожди, да как это? А, закрыть еще надо. Зачем? Чтобы не украли? М. О, смотри, кетчуп. Тут есть кетчуп, ребята, тут кетчуп, еще блокс флейкис. Короче, этот. Все, надо немножко положить деревца в fireplace, а то мы сдохнем. Телек надо посмотреть. Что здесь у нас по телеку? Какой-то рисунок, смотрите. Что? Good evening, everyone. This is an emergency weather update. A powerful winter storm is moving. А, как страшно, я даже не успел прочитать, ребят. Extreme cold, да я не успеваю. Что там чел умирает, алё? Вот видишь, что с ним происходит? Он там умирает. Там какой-то 007 задухает. Понятно, короче. Moving что-то flammable. Так нам надо наоборот дом сжечь, чтобы было жарко. Ага. Ага, я сдохну. Тогда я понял. Да подожди, стой, я сам прочитаю. Не надо мне диктовать. Close the wardrobe before walking in front of it or evil yes it may grab you. Ага. Вот, ага, ага. If you see, ага, ага. The monster will come from the woods searching for people. Use the computer to find him in the cameras and flash the camera he's in. Do not get caught, мечаники. Да это понятно. Хотя, подожди. Ага. А, понятно. Генератор, если генератор перегреется, то моя сила... Ага. То мы умрем. Все понятно, мы сдохнем. Если это произойдет. Короче, я сейчас бревнышки наколю себе этот. Я тоже, кстати, 2К25 вроде играл. Подождите, дайте мне это бревно положить грёбаное. А, мне надо фонарь взять. Ого. Тут есть пейтувин фонарь? Интересно. Ключик. Ну просто подойди. Я еще одно себе в инвентарь, наверное, возьму. Пойду. Угу. Снеговичок тут какой-то. Какой же этот красота прям. Ну туда, как бы я заметил, 20 актива что-то.
О, тут какой-то шарфик кто-то потерял. А, то есть тут то же самое, да, получается, с светом. А у меня есть какая-нибудь батарейка? Не, у меня только планшет есть. А тут есть батарейка мне? Или у меня не этот фонарик сейчас? А, какая-то кола есть, смотри. Что за кола? Шкафчик. Ой, так страшно. Переживите говно. Стоп, не показалось что-то, нет? Вот там какая-то персона VIP. Так, тут шторки. Да, иди проверяй. Тут показывается фонарик как этот. Какой шкаф нафиг? Я закрыл его. А, понятно. Так, стоп. Он там, наверное, уже. Все, я костер сделал. Нам этот. Тут какая-то еда, может, жрачка. Что здесь такое? Мне нужно закрыть шкаф, или мы сдохнем. Ой. Что-то мне мерещится тут все. Это какая-то игра реально хорророк. Прям вообще воздействие какое-то имеет. Декабрь 2016. Да где этот подлюга это? Господи! Меня в шкаф забрали. Ах ты подлюга. У нас костер сейчас этот сдохнет. Я пойду бревно положу. Вот так. Все нормально. А я еще даже полочки не проверял. У меня кока-кола. А зачем мне кока-кола нужна? Что она делает? Но у меня опять еще об землю подолбали и отпустили. Тут красное. Что-то красное было. Вон где, алё? Огонь затыхает, ура, мы сейчас умрем. Все. Так, стоп, надо проверить шкафы, а то меня опять ручка затащит. И по этот. Я пошел на улицу. А, меня заметили, конечно, и меня сожрали. Что это за скримеры такие жесткие, я не понимаю. Все, скушали нас. А что это за этот дебильный? Ну, это вообще... Да, если честно, скримеры здесь отвратительные, конечно. Но зато хотя бы, ну, игра хорошая, в принципе. Ну, может, он какой-то обычный, странный. Так. Ну, переживите, Blizzard. Так. Я буду за шкафчиками еще следить. Гребаными. То, что я это... Сейчас. Ну все, я положил. Сейчас надо спугнуть этого рога. И я пойду за бревнами.
Он не потухнет, не? Ух, что за камеры тут такие? Уф. Отвратительные скримеры, я что-то вспомнил. Отвратительные скримеры. Так, я сейчас шкафы буду проверять, он 100% где-то уже в шкафу. О, смотри, я нашел этот в шкафу какой-то. Сейчас я его закрою. Мгм. А, вот это да. Какого черта в моем доме какая-то мистика происходит? Я сейчас сюда еще одно бревно сейчас подложу, чтобы оно точно. Что за это? Давай, проверяй этого. Флешни его, я пойду за бревнами. Все. Да меня опять этот дебильный шкаф забрал. Как же он меня задолбал уже, этот шкаф грёбаный. Я его сейчас вообще на помойку вынесу, этот шкаф дебильный. Как же он меня заколебал уже. Все, я пью эту кока-колу. А у меня уже есть бревно, я тупой. У меня написано, что у меня уже есть бревно. А я какой-то тупой, не? Что за... А, вот я вижу руку. Иди-ка ты в очко, ручка. Держи-ка свои руки при себе. То своими ручонками что-то на меня. Ой. Он уже пробирался? А как? А как мне спрятаться? Что мне делать? А свет? А, меня шкаф убил. Точнее, чуть не сдох от шкафа. Что это за отвратительные скримеры? Я прям не могу. Мне с них смешно. Ну да, они старались. Что? Что за отвратительные скримеры? Просто я реально не могу. Это такой отврат просто, реально. Разработчики постарались над такими скримерами вообще. Так, холодильник. Скипнем. Это. Я сейчас вот это вот сюда вот подкину, чтобы оно это кочегарилось. В смысле 568 RTX? Такой карты нету. Я душнила. Нет, нету. Я тебе сейчас на. Флешка. Куда? А меня затянуло. А куда меня занесло, алё? Слышь ты, грёбаный монстр? Мгм. Ну сейчас этот беспонтовый вот этот чапистрик появится, и мы его это спугнем. И пойду за бревнами. Вот он. Шкаф у нас какой-то. Чё у нас так много шкафов в этом доме, алё? У нас что-то многовато шкафов. Почему у нас вот два шкафа? Зачем они нужны? Что так много их как-то вообще не? Беспонтовая у нас хата какая-то. Угу. И чё с ним? А вот он. Закрывайся.
Не знаю. У нас, походу, этот персон дебил. Да, ну что у нас реально костер? У нас на 1 секунду его хватает. В реальной жизни он по 2 часа горит. Хотя здесь тоже... Ну все, сейчас этот чипиздрик появится. Сейчас я своим беспонтовым фонариком буду светить ему хлеборезку. Все? Так, сейчас я шкаф закрою только. Все, я пошел. Да, дайте пройти мне. Да, кстати, поздравьте его, он задонил. Да блин, у меня запись закончилась только что. Нет, это я ее обратно включил. Но если что, они все слышали. Все, закрываемся быстрее в своей беспонтовой квартире. Ну у тебя... Вот это тебя вообще занесло. Смотри. Шкаф. Ой! Помогите! Кто-нибудь! Ну это вообще... Какая-то вообще... Ну, ребят, ну, вы сами все видели, все. Я не буду в это больше играть. Пойдем уже проверим вот этот торговый центр, вот это мега. Проверим. А то у нас хата какая-то беспонтовая, в ней вообще жить невозможно. Как этот чипиздрик в ней живет вообще? Роблокси... Ай, что такое у меня что с ногами? Роблоксия, что за дерьмо? Remove tape from the entrance. Мы что, в полиции работаем? А что мы воркеры тогда? Какие-то. Не знаю. $6. Смотри, это показывает, сколько денег я имею. Иди сюда. У нас какие-то Это доказывает, что мы живем в нищете. Смотри, сколько у нас денег. 6 копеек, видишь? 6 рублей. Как-то мало вообще. 6 баксов. Это вообще... А мне не нужно это прямо сейчас. Мы какой-то фонарик можно подобрать тут. Nintendo. Можно пожрать. Можно мне, пожалуйста, Big Hit, картошку фри и наггетсы? Вы где там? А почему мне холодно? Подожди, а где нам этот погреться? Радио. А где мой фонарик? Это грелка, нам нужно этот. Знаешь, что нам надо с этой грелкой? Нам надо ее заправить. Я не знаю. Ты у меня спрашиваешь, я не знаю, как-то. Стоп, а может я что-то здесь могу найти? Ну что-то мне холодно вообще. Что-то какой-то... А как мне его открыть-то? Я сейчас сдохну. Надо с этим смириться. Его невозможно. От этого. А, ну смотри, тут. О, денежки. Ой, я какую-то кока-колу купил в автомате. Я наши деньги потратил на кока-колу. О, я нашел фонари. Стоп, я же вспомнил. Смотри, фонарик $3 и батарейки $2. Да в Караганде все. Я сейчас нам грелку перезаряжу, она сейчас сдохнет. Все, я ее зарядил. Короче, смотри, что надо Надо идти в Я фонарь купил, короче. Тут можно, знаешь, что? Тут можно еду взять. А, это надо принести туда. Хочу батарейки купить еще. Короче, иди отнеси в багажник что-нибудь, а я буду грелку заряжать. Нищета мы реально. Но я тебе говорю, это беспонтовая. А! Господи! Откуда он взялся?
На меня этот чипиздрик налетел. Помоги мне. Я не знаю, где я. Я бегаю от этого чипиздрика. Он меня сейчас сожрет. А чё? Это как он так быстро нас сожрал обоих? Ты видел, он тебя в ротик положил тупо и на меня сразу же. Вот такая вот, ребята, беспонтовая жизнь. Спасибо за просмотр данного видео. Всем пока, ребята. С вами была нищета.